Под музыку Татьяна Навка оригинально призналась в любви мужу Дмитрию Пескову. Традиционно в день Святого Валентина, который отмечается 14 февраля, многие звезды признаются в любви своим вторым половинкам. Дарят трогательные романтичные подарки, нежность и заботу. 45-летняя Татьяна Навка – прославленная фигуристка, замужем за Дмитрием Песковым уже 5 лет. Звезда льда тоже поздравила мужа с праздником, сначала традиционно, опубликовав совместное фото, а позже оригинально подчеркнув свои чувства. Навка разместила видео, на котором запечатлела себя в шапке бини с красноречивой надписью «Loved». Под песню со словами «Моя любовь» девушка указала сначала на эти буквы, а затем на сидящего за рулем мужа. «Моя любовь» подписала видеокрасавица. Напомним, что Навка с Песковым познакомилась в 2010 году. Позже у них завязались романтические отношения. В 2014 году фигуристка подарила любимому дочку Надю, а через год они устроили свадебное торжество.